Добрый день, дорогие зрители! Володин сегодня рассказал в Госдуме то, что Байден и Макрон в ближайшее время предстанут перед судом. Что касается Макрона, Байдена, Зеленского, Шольца, это люди из прошлого. Их не будет в будущем прекрасном мире, потому что они сделали все для того, чтобы ввергнуть мир в войну. Их действительно не будет, ведь у них есть демократия и выборы. Переизберут. Когда сроки кончатся, то даже переизбирать их никто не сможет. Также Володин рассказал о каком-то дивном чудном мире. Когда под аплодисменты их проводят на пенсию, а дальше их ждет Международный уголовный суд. Макрон проиграл бы выборы Марин Ле Пен сегодня, если бы они состоялись. Что же это за новый дивный мир, который строит наша страна с новыми-то законами? Я думаю, что Оруэллу можно было бы уже продолжение писать. А Матвиенко призвала переселять молодежь из крупных городов в села. Матвиенко, ты сама давно в селах и деревнях России была? Не где-нибудь возле Москвы, а километров 200 подальше. Куда ты предлагаешь людей переселять? Туда, где народное достояние десятилетиями люди ждут? Или в лес за грибами и ягоды пойдешь, как бы на штраф не нарваться? Это ведь только в сказках можно пойти дрова на зиму заготовить, ягод там насобирать и тому подобное. А на деле может девятка светить. По телевизору вообще рассказывают, если Матвиенко его смотрит, то что в деревнях, в селах работы нет. И поэтому, мол, мужики, собирайте вещи и едьте зарабатывать на... И в конце концов, подай личный пример. Продай все свои особняки, детей из-за границы привези в Россию, пусть тоже все распродадут. И едьте в деревню. Только не на Рублевку или Барвиху, а к нам на Урал куда-нибудь. А Памфилова представила логотип единого дня голосования с большой буквой «В». Буква «В» в цветах триколора. Странно, почему не «З». И вообще, это как-то не патриотично латинские буквы использовать, не находите? Нам только недавно законопроект новый придумали, чтобы поменьше латиницы было на названиях учреждений и побольше славянских букв. А по итогу сами везде суют «В» и «З». И да, кстати, те, кто следит за моим телеграм-каналом, сейчас знают, где я нахожусь. Буду я примерно здесь до 25 числа. Как раз сегодня проходил мимо Государственной Думы. Вот Государственная Дума. Вот тут акция проходит, которая в России разрешена. Акция за Путина. Причем вы заметили, сколько на акции за Путина народу-то? Аж целый один человек. Кстати, в Госдуме предложили регионам решать судьбу бродячих собак. От того, чтобы собак отправить в приюты и кормить, либо отправить в мир. Ну и звучало в Госдуме предложение, а именно отправить бездомных собак на фронт. Тумусов предлагает научить животных каким-то там всяким навыкам, чтобы они, например, по полям бегали, а крупных псов отправить помогать мужикам. А вот предложение отправить депутатов и их родственников на фронт так ни разу и не прозвучало. У нас в стране очень много кинологов, которые могут обучить собак всяким разным навыкам. И рассматривали вы такой вариант, когда обучили бы и направили в зону специальности. И был замечен депутат, который во время заседания играл в шахматную игру на платформе ЧИС. Я, кстати, тоже там раньше был зарегистрирован. Почему-то решили запретить, но депутату это все равно не мешало сидеть и на заседании играть в игры. Вот за это они, наверное, и получают колоссальные, баснословные зарплаты. И почему все-таки не с российским смартфоном сидит Ая Т1, который распродали аж в количестве 300 экземпляров? И то, говорят, 290 купили какие-то там образовательные учреждения по госзакупкам. А на вражеском штатном устройстве еще же месяц назад говорили, что чиновников будут штрафовать за то, что айфонами пользуются. А, Медведев, ну-ка расскажи, как так получается? Кстати, на видео затылок коммуниста Камнева решил во время заседания, время, естественно, зря не терять и начать развиваться. И вообще мне порой кажется, что туда многие приходят просто для отчета. Пришел, отметился и ушел. Ну и чтобы время зря не терять, там в игры поиграть, попереписываться, как это часто и бывает. А всякие там Матвиенко будут предлагать молодежи уезжать жить в села и в деревни. При этом, просто чтобы вы понимали, что невестка Матвиенко, Люксова, отдыхает в селе в Марокко. В отеле, как я выяснил, где
одни сутки проживания стоят не 2700 рублей, а 2700 евро. Напомню, что сын спикера Госдумы за 2022 год, когда нам говорили затянуть пояса потуже и потерпеть, умудрился заработать 3,5 миллиардов. Ну, раз я сегодня уже затрагивал Оруэлла, как он писал, все звери равны, но некоторые равнее. Тем временем выясняется, что российские самолеты летают на просроченных запчастях. Как сообщает Коммерсант, не западные издания, а Коммерсант, российское издание, то, что в нашей стране уже сегодня совершено как минимум 2000 рейсов на самолетах, где есть просроченные запчасти. То есть детали, которые надо не только по расстоянием менять, но и по времени. Так вот, по времени некоторые запчасти уже просрочились. Их нужно заменить, но они до сих пор в эксплуатации. Причем некоторые успокаивают тем, что все-таки запчасти приезжают, но, естественно, в очень ограниченном количестве. И если раньше запчасть шла пару дней, то сегодня идет пару месяцев, а то и не приходит вообще. А вице-спикер Госдумы внезапно попросил МВД перестать заводить дела на россиян из-за цветов, потому что это уже переходит все рамки. Да ладно, серьезно. Вчера в выпуске, кто не видел, обязательно после этого ролика посмотрите, я рассказывал о том, что школьницу за ее прическу, а именно ее маму, решили оштрафовать и написали заявление из-за дискредитации. А теперь посмотрите внимательно на прическу. Где вы здесь видите сине-желтый цвет? Ну, синий еще, конечно, разглядеть можно, как я уже раньше говорил, 50 оттенков синего. Но где здесь желтый, я не вижу. Вижу салатовый или ярко-ярко-зеленый. И если кто-то пишет из-за этого заявление, по-моему, этот кто-то в шары долбит. А по мнению депутата Дованкова, вот эти заявления россиян, которые каждый день растут, я даже сегодня публиковать больше не буду, потому что тоже люди присылают фотографии с сине-желтыми цветами. Так вот, депутат заявляет, что эта ситуация вообще дошла до абсурда. Особенно его, конечно, впечатлил, да я думаю, как и многих, именно вот эта фотография с прической этой школьницы из Югры. Вроде весна уже заканчивается, я думаю, сейчас самое время вносить новые поправки, то, что сине-желтый цвет, это не значит, что кто-то кого-то дискредитирует. И сразу видно, когда в нашей стране весна заканчивается. Также, например, семейная пара, которая назвала своего сына Путиным, да, не фамилию дали ему Путин, а имя Путин, сегодня рассказывают, что об этом поступки начали сожалеть. В 2016 году, тогда я еще в ВК, помню, начал вести группу, рассказывал в основном о несправедливости, как проходят работы, писал те или иные заметки. Потом многим руководителям компании это не понравилось, начали кидать жалобы, после чего я перешел на нашу любимую видеоплощадку. Так вот, в 2016 году, в той группе, которой сегодня уже нету, я опубликовал новость, то, что молодая семья решила назвать своего сына в честь Путина, а именно дать ему имя Путин. При этом изначально его назвали Расул, заявив, что ее супруг фанат Путина и дома открыл целый музей с изображениями, с футболками, с надписями «Везде Путин, в каждом углу он». Однако в 2023 году глава местного ЗАГСа, она же Екатерина Белоус, заявляла, что родители неоднократно просили ее переименовать сына на имя, которое давали изначально, а именно на Расаул. Вот так и живем. Странным нет покоя, но, видать, оттепель заканчивается. Но про цвета я в этом выпуске не рассказывал, а вот про доносы рассказать, думаю, стоит. Ведь похоже, что скрепные для нашей страны доносы выходят на новый уровень. В Подмосковье местная жительница донесла на местный питомник, который продает растения, за то, что те продают украинский сорт яблок. Так, 60-летняя Светлана из Орехова-Зуева написала заявление. А теперь представьте, что происходит в Туве. Я думаю, что после такой новости все те, кто поддерживает действия Кремля, просто возмутятся. Там утвердили новый государственный флаг с желто-голубым цветом. А вы думали, что там утвердили День независимости? Но нет, Дня независимости в России нет. А вы были на канале Вадима Шарфа. Спасибо, что досмотрели до конца. Не забывайте подписываться на канал, это очень важно. Ставить лайки, делиться выпуском с друзьями и оставлять ваши комментарии. Будет интересно почитать. Всем всего хорошего, всем пока!